Всем привет! Приора. Решился на замену гидрокомпенсаторов, так как был сильный стук на холодную. Кстати, присадка ликвимоли, которую я заливал, не сработала, потому что дело немножко здесь в другом. Посерьезнее, чем просто забитые каналы гидрокомпенсаторов. Итак, делает это мастер, в общем. Загнал к человеку. И он мне звонит, короче, говорит: у тебя проблема. То есть он разобрал, скинул, значит, все разобрал, короче, и обнаружилось то, что обломан вот этот болт. То есть вот вал здесь лежит, прижимается, значит, такой вот, ну, постелью, да, вот постель, так называемая. Постель, по-моему, называется. Я точно не знаю. Короче, вот такой вот болт. Для наглядности вот я его взял, вот, и он вот отломился здесь, короче. И сейчас я его буду оттуда доставать. К счастью, торчит кусок, и я сюда поставлю вот такую гайку и сваркой буду наваривать, в общем, привариваться, и будем откручивать. Аккуратно откручу. Вот. Благо тут недалеко от меня этот товарищ живет, так что никаких проблем, в общем. И мне даже вот у себя в гараже спокойнее, чем если бы я там куда-то ее бы загнал, или либо там бы занимался. Так, но вот хотелось еще такой момент отметить, то что посмотрите вот на состояние этой самой головки, как здесь, короче, наложен герметик. И вот я не понял этот момент, то есть вот это, скорее всего, это остатки анаэробного герметика, такого, да, в шприце, который продается в магазине, красного цвета, такая хрень. Вот, и он должен застывать вот на этих поверхностях. А если он, например, вылезает за пределы, да, выдавливается, то он застывать не должен. И я что-то вот этого момента здесь вот не понял. Почему? Так, кстати, вот тут что-то тоже болт отломан, что ли? Не понял. Оказывается, нет. Здесь просто не закручен был болт, что ли, получается. Здесь вообще болта не было. Здесь такая была пленка герметика. Так, а здесь что? Ну, это я, видимо, что-то недопонимаю. Видимо, это просто какие-то отверстия. Может, здесь и нет болта. Хотя вот здесь вот резьбу видно. Так, ладно. Короче, все засрано вот этим вот самым герметиком. Вот здесь, допустим, да, канальчик такой идет. Вот сейчас вот ковырну я его. Блин, он такой это, как стекло. Блин, ну короче, ладно, я сейчас все равно здесь буду все шприцом отсасывать, все тут чистить, продувать. То есть получается, вот этот канал, он просто был забит, и здесь циркуляции масла не происходило. Так выходит. Так. Ну и короче, везде вот такой вот какой-то вот шлам попадается, значит, да. Особенно вот на этой постели видно его. То есть вот он. Вот. Вот такая вот хрень, короче. Вот она везде здесь. И это все надо чистить. В общем, это все надо чистить, продувать. И это, короче, жопа. Полная жопа. Получается,
здесь не было нормальной циркуляции, это раз. Во-вторых, этот болт сломал не мастер, который мне разобрал это, а он был вот такой вот уже, то есть мотор был с отломанным болтом, получается. И здесь вот лежит вал, да, конец вала. И даже вполне возможно, этот стук издавал, может, и вал даже, так как он не был прижат здесь, в этом месте. Ну, это так, чисто мои предположения. Короче, вот, все, в принципе, видно. То, что вот абсолютно засранное, все остатками вот этого герметика, пленочками, короче, вот этими. Вон они откалываются. Засранная полностью головка, короче. Все это чистить. Это я сейчас все сам почищу. Потому что, ну, мастер, конечно, тоже может этим заниматься, да, но просто он скажет: дружище, вот я тебе тут все очистил, почистил, давай-ка ты мне еще там доплати. Поэтому лучше я это сам сделаю, раз уж я взялся этот болт вытаскивать. Вот. Если бы, конечно, он отломился там внутри, да, резьба осталась бы, было бы проблема, конечно. Его пришлось бы высверливать там экстрактором, пытаться его выкрутить. А так будет проще сваркой, мне кажется. Короче, вот это дело все накроем пленочкой, чтобы сварка туда не залетела. Вот. Оставим здесь такой вот, ну, даже, наверное, металлическое что-нибудь такое вырежу. Здесь отверстие будет. И чтобы, короче, защитим мотор. Так, еще я хотел достать гидрик. Вот у меня есть такой магнитик неодиумый. Вот так вот его берем и достаем. Вот он, самый гидрик. Так, сейчас. Пробуем его нажать. И он как-то это прожимается, короче, чуть-чуть. Чувствуется. И вот когда я только стал нажимать, он как-то щелкнул так чуть-чуть. Это все-таки говорит о том, что он не до конца заполнялся маслом, скорее всего. Сейчас еще вот это посмотрим. Они в идеале должны быть прям жесткие. То есть, вот, когда вот так вот нажимаешь пальцем, они не должны продавливаться. А они продавливаются. То есть, вот это, допустим, не продавливается. Этот гайка упал. Этот вот, пожалуйста, играет. Этот жестко стоит. Жестко. Жестко, жестко. Так, вот это вот гуляет. Ну, короче, они все будут меняться все равно. Полностью комплект поменяется. Вот. А это просто я хотел посмотреть вот. Да. Короче, тоже продавливается. То есть он не держит. Вот это вообще сильно продавливается. По сравнению вот с этим. Ну вот они и долбили. Вот эти самые гидрики, которые вот так вот продавливаются пальцем, они и издают вот этот самый стук. Характерный такой. Переливчатый такой вот. Такой вот. Цок-цок-цок-цок. Ну ладно, вот такой видос. Надеюсь, я этот болт вытащу. В принципе, это не о том, как я болт буду вытаскивать в видео, а просто что может ожидать, когда вы снимете. Короче, если у вас стучат компенсаторы, то вполне возможно дело вот в этом. То, что, ну, я вот показал, да, засранный вот этот канал был. Прям вот выковырял, да, на ваших глазах.
Ну и все, вот эту постель, короче, вот эти все микро, это вся хрень. Вот, кстати, этот, блин, каналы хотел показать. То есть, вот это вот самый канал, вот через него масло затекает, вон туда, вон внутрь, и к гидрику. У гидрика у него там тоже есть такой канальчик, короче. А, нет, у канальчик. У гидрика вот канальчик его, вот это вот точка, видите, отверстие. И вот это кольцо, по этому кольцу масло. По этому кольцу масло, короче, затекает в гидрик. Ну, о строении гидрика тут, в принципе, я не буду. Поэтому, короче, видео не об этом. Так, все вроде сказал, да? Показал. То есть вот эти каналы сейчас тоже буду каким-то образом там чистить. Пока еще непонятно каким. Но попробуем, в общем. Ладно, всем пока. Вот такой видеоотчет, так сказать. Надеюсь, сделаю, и все будет нормально. Всем пока, продолжение следует.